Лада Калина 2006 года выпуска. Пробег 160 тысяч. Снята головка ГБЦ по причине пробоя. Снималась в сборе со всеми коллекторами, навесным. Так быстрее, а потом все остальное поснимать. Ну и что хотел основное показать. Тех, у кого на 8-клапанном двигателе дизеления идет такой звук, то тут это причина перекладки поршня. Вот слышно, как он стучит. Если так присмотреться, то тут явный зазор вне зоны допуска между цилиндром и поршнем. То есть поршневая группа не соответствует цилиндру. Ну, я хочу сказать, это изначально такое. На небольшом пробеге, там 30 тысяч, оно в основном звук этот зимой. На холодную и зимой слышался. Сейчас при 160 это постоянно. Летом заводишь это дизеление, то есть перекладка поршня, который юбкой цепляется об цилиндр и задир делает там. Ну, буду перебирать двигатель поршня под замену, подбирать поршневую группу. В общем, буду делать.